Здравствуйте, друзья, с вами Михаил, компания «Море печей». Сегодня ездил в Приозерск, Ленинградская область, ликвидировал противопожарные нарушения. Строители опять подшили потолок в парной, вплотную к дымоходу от банной печи. Это второй случай подряд такое происходит, когда отделочники решили опустить уровень потолка в парной, проигнорировали оставленные нами безопасные зазоры у трубы и сделали, как они посчитали, лучше и красивее. Про этот случай я подготовлю отдельное видео, и вы его увидите в ближайшее время. А сейчас мы находимся недалеко от поселка Агалатово, на обратном пути в Санкт-Петербург. Я решил заехать на свой объект и посмотреть работу. Здесь мы построили 2 года тому назад теплоемкий камин и облицевали его камнем. Так, подъехал к объекту, смотрю на дымоход и вспоминаю, как происходил монтаж. Как я забирался на крышу, крепил элемент гидроизоляции на кровле. Вроде совсем недавно было, а прошло уже более 2 лет. Закончили строительство камина мы здесь в мае 2015 года. Предлагаю пройти в дом и все посмотреть. Мне самому, если честно, очень интересно, как выглядит камин. Так, зашли в дом. Вот наша работа. Теплоемкий камин в камне. Ну что я могу сказать, внешний вид мне нравится, камень и левролит переливается своими оттенками при дополнительном освещении. Смотрю на качество работ, все крепко, ничего не отвалилось и не потрескалось. А ведь вес камина не менее тонны, и устанавливали его на свайный фундамент. Фундамент под камин был подготовлен следующим образом. 4 сваи по углам и лист металла 5 мм. Немного я беспокоился, что фундамент под камин не отдельный, а завязан с другими сваями самого дома. И вспоминаю еще, что потолочные балки пола опирались частично на фундамент под камин. Но, как видите, время показало, что все нормально и надежно. Идем дальше. Полное описание этой работы у меня есть, поэтому по второму разу повторяться не буду. Видео, снятое в процессе строительства и сразу после его окончания, вы сможете посмотреть в конце этого ролика. Напомню только, что задача наша была в следующем. Разработать и изготовить теплоемкий камин с возможностью отопления всего дома. А это 2 помещения плюс коридор 1-го этажа, лестничный проем и 3 комнаты на 2-м этаже. А справились ли мы с этой задачей, сейчас узнаем у хозяйки дома. Вот мы 2 года назад закончили камин, да. И вы, в общем-то, сразу же практически стали уже здесь, жить. Уже да. все. Не могли бы пару слов сказать, вот как камин там справляется, довольны вы, недовольны? Очень довольны. Камином мы очень довольны. Очень. Особенно вверх, как там вообще тепло. И внизу тепло, и все. И очень довольны. Топим любыми дровами. Всякими. Какими надо и не надо. Так что довольны. Спасибо вам большое за все за это. И... Наверху тепло? Да, во-первых, как приезжают, так открывают. Угу. Тепло. Когда 2-й этаж нагревается, вы здесь задвижки закрываете. Ой, ну, так чтобы... открываю. Это не когда закрою, когда не закрываю. А им все время жарко. А облицовка и камень нагреваются же? Вот да, сейчас они теплые, да? Теплые. Я когда мало топлю, тогда... А сегодня что я там? Растопка и топ. Вон всякими досками, да, всякой. Ну, то есть кирпич, он достаточно долго держит тепло. Да. Там практически, наверное, часов 10-12 держит. Наверное, и больше. Больше даже, да? Да, нет, печкой мы очень довольны. Очень. Слава Богу. А то думали, что газ, а газ этот, как говорится... Ну, еще не скоро, да? Еще не скоро, да, туда-сюда. А это... Все подбираем. То есть получается камин, а есть еще какие-то источники? Ничего. То есть только камин, да? Да. И там наверху 3 комнаты. То есть там батареи нету? Нету батареи. Нет. Еще и открывает окна все. То есть у нас камин обогревает вот это помещение, за стенкой коридор, да, и 3 комнаты на 2-м этаже. Да. И никакого больше отопления нету. Нет, ничего нет. И достаточно быстро нагревается. Вот. Быстро. А дед так и живет тут. Около этого камина с котами вместе.
Не, как что так. И топим мало. Не то, что там, знаете, без конца. И топим всякой хламью. Ну, понятно, после вот старый дом, как бы, Старый дом, который вот, снесли, забор меняли, куда его, ветки, да. все. Ну, ладно, спасибо и вам. Спасибо да. вам большое за работу, за эту. Спасибо. Все, спасибо вам. Подведя итог, могу сказать, что 2 года пользования камином еще раз подтвердили, что кассетные теплоаккумулирующие камины отлично выполняют функцию основного источника тепла в доме. При этом особо хочу отметить, в доме живут постоянно и кроме камина ничем не отапливаются. Не претендую на мнение, что такой камин единственно возможное решение, но при выборе способа отопления загородного дома и такой вариант обязательно нужно иметь в виду. На сегодня у меня все. Если есть вопросы, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всего вам хорошего, до новых встреч!